오늘 함께 나눌 은혜의 말씀은 이사야 35장 5절로 10절의 말씀입니다. Сегодня слово благодати Исайя 35 глава, стихи с 5 по 10. 이사야 35장 5절로 10절의 말씀. Книга пророка Исайя 35 глава, стихи с 5 по 10. 우리 슬라이드 보고 천천히 함께 읽겠습니다. Прочитаем вместе по слайдам не спеша. Тогда откроются глаза слепых, и уши глухих отверзутся. Тогда хромой вскочит, как олень, и язык немого будет петь. Ибо пробьются воды в пустыне, и в степи потоки, и превратится призрак вод в озеро, и жаждущая земля в источники вод. В жилище шакалов, где они покоятся, будет место для тростника и камыша. И будет там большая дорога, и путь по ней назовется путем святым. Нечистый не будет ходить по нему, но он будет для одних. Идущие этим путем, даже и неопытные, не заблудятся. Льва не будет там, и хищный зверь не взойдет на него. Его не найдется там, а будут ходить искупленные. И возвратятся избавленные Господом, придут на Сион с радостным восклицанием, и радость вечная будет над головою их. Они найдут радость и веселье, а печаль и воздыхание удалятся. Аминь. 예수 그리스도께서 이 땅 가운데 메시아로 오셨습니다. Иисус Христос пришел на эту землю как Мессия. 저와 여러분들은 그리스도가 이 땅 가운데 오신 것을 믿고 살고 있습니다. Мы с вами живем, веря в то, что Христос пришел на эту землю. 오늘 이사야의 말씀은 Сегодня мы читали пророка Исаию. 그 아들 하나님의 아들 예수 그리스도가 오시기 전에 И он говорит, до прихода Сына Божьего Иисуса Христа, 이스라엘의 남왕 유다가 멸망당하고 когда уже Южная Иудея в Израиле была уничтожена, 그들이 이게 포로로 잡혀갔을 때에 они оказались все в плену. 하나님께서 이사야 선지자를 통하여서 И через пророка Исаию 너희에게 메시아가 오실 것이다. Бог говорит, к вам придет Мессия. 그 구원자가 오셔서 Он придет как Спаситель. 너희들에게 놀라운 일을 행하실 것이다. И Он совершит для вас удивительные дела. 그러한 약속의 말씀을 주신 것입니다. Он дал такое слово обетования. 그리고 그 약속의 말씀은 И это слово обетования 이루어졌습니다. совершилось. 오늘 이 말씀을 통해서 Через сегодняшнее слово 약속과 성취라는 제목으로 함께 은혜를 나누려고 합니다. поделюсь благодатью на тему обетование и исполнение. 여러분, 하나님은 약속의 말씀을 주시는 분이십니다. Бог дает нам слово обетования. 그리고 그 약속의 말씀을 이루시는 분이십니다. И Бог также тот, который исполняет это слово обетования. 저와 여러분들이 하나님 믿는다는 것은 И то, что мы верим в Бога, 이 성경에 수많은 하나님의 약속의 말씀들이 있습니다. мы знаем, что в Библии есть сотни, даже миллионы, наверное, Божьих 이 обетований. 말씀이 나의 삶 가운데 이루어질 것을 믿는다고 하는 И 것입니다. мы верим в то, что это обетование, которое в Библии исполняется. 오늘 이사야 35장에 보면 Сегодня мы читали от Исаии, глава 35. 이사야 선지자를 통해서 이렇게 И 말씀하십니다. через пророка Исаию Господь говорит нам так. 5절에 보면 В 5 стихе. 그때에라고 이렇게 시작하고 있습니다. Тогда. 그때는 어떤 때입니까? Что это за время тогда? 메시아께서 오실 그때에 То есть тогда, когда придет Мессия. 그것을 영광의 때라고도 우리는 이야기할 수 있습니다. Это можно также назвать для нас как время славы. 그때가 되면 Когда придет то время, 5절로 6절에 보면 когда сказано в стихе 5 и 6, 맹인이 눈을 뜨게 될 것이고 откроются глаза слепых, 듣지 못하는 자가 듣게 될 것이고 уши глухих отверзутся, 저는 자가 뛰게 될 것이고 когда хромой вскочит, 말 못하는 자들은 노래하게 될 것이고 язык немого будет петь, 광야에는 물이 솟아나게 될 것이고 пробьются воды в пустыне, 사막에는 시냇물이 흐르게 될 것이라고 말씀하고 и в 있습니다. степи потоки. 이것을 간단하게 표현하면 Если об этом говорить кратко, 메시아가 이 땅 가운데 구원자로 오셔서 когда придет Мессия на эту землю как Спаситель, 우리의 모든 죄와 저주와 절망을 다 해방시키시고 тогда Он даст нам свободу от всякого греха, проклятия, отчаяния. 하나님께서 놀라운 복을 우리에게 주시겠다라는 것입니다. И Бог даст нам тогда удивительное благословение. 그 예언의 말씀을 이사야를 통해서 말씀하고 있습니다. Это пророчество Господь дал через пророка Исаию. 실제로 이 예언의 말씀은 이루어졌습니다. Это пророчество на самом деле и исполнилось. 한 600년, 550년 정도가 이렇게 지난 후에 Когда прошло лет 600, 바로 그 하나님의 아들 그리스도가 이 땅 가운데 오셔서 на землю пришел Сын Божий Христос. 이 약속의 말씀이 어떻게 이루어졌는가? И как это слово обетования тогда исполнилось? 오늘 말씀을 통해서 그 예언이 성취된 것을 좀 이렇게 살펴보려고 합니다. Рассмотрим через сегодняшнее слово, как это пророчество было исполнено. 첫 번째로 Во-первых, 눈을 뜨게 하셨다고 이야기합니다. здесь написано «откроются глаза». 마가복음 10장 51절로 52절의 말씀 보면 Марка 10 глава, стихи 51-52. 실제로
이사야 선자를 통해서 말씀하신 것처럼 То, что Бог сказал через пророка Исаию, 예수 그리스도께서 이 땅 가운데 오셔서 когда пришел Христос на эту землю, 수많은 기적과 능력들을 행하시게 됩니다. совершил много чудес и много исцелений на этой земле. 그리고 그것을 구체적으로 살펴보면 Если говорить об этом конкретно, 약속의 말씀이 하나하나 이루어진 것을 볼 수 있습니다. мы видим, что обетование исполняется одно за другим. 마가복음 10장 51절로 52절에 보시면 Поэтому от Марка 10 глава, стихи 51-52. 우리 함께 Мы 읽겠습니다. прочитаем. Отвечая ему, Иисус спросил: «Чего ты хочешь от меня?» Слепой сказал ему: «Учитель, чтобы мне прозреть». Иисус сказал ему: «Иди, вера твоя спасла тебя». И он тотчас прозрел и пошел за Иисусом по дороге. Аминь. 아멘. 예수님께서는 여리고성에 들어가셨을 때 Когда Иисус вошел в город Иерихон, 이 태어나면서부터 맹인이었던 앞을 보지 못했던 바디메오라는 사람을 만나게 됩니다. там был Вартимей, который был слепым от рождения. 이 바디메오는 예수님을 통해서 이 눈을 뜨게 됩니다. И Вартимей, благодаря Иисусу, имеет прозрение. 눈을 뜨게 되니까 Когда у него открылись глаза, 그가 그 하나님의 아들 예수 그리스도를 보게 되었어요. тогда он зрел Сына Божьего Иисуса Христа. 육신의 눈을 뜬 것과 동시에 У него было такое физическое прозрение. 그 영적인 세계도 열리게 되었다는 В то же 것입니다. время для него открывается духовный мир. 그리고 오늘 이 말씀을 통해서 보면 Через сегодняшнее слово мы должны понимать. 너는 무엇을 하여 주기를 원하느냐? Господь спросил: «Чего ты от меня хочешь?» 여러분 앞을 보지 못하는 바디메오에게 가장 필요한 것은 무엇이었습니까? Что нужно Вартимею, который является слепым? 보는 것이겠죠. Прозрение, конечно. 여러분 예수님께서 오늘 저 여러분에게 질문하실 것입니다. Иисус сегодня спрашивает также меня и вас: 내가 너에게 무엇 하여 주기를 원하느냐? «Чего ты хочешь от меня?» 저와 여러분들이 예수를 믿는다면 Если мы верим в Иисуса, 여러분 이 음성을 들어야 됩니다. тогда необходимо этот голос нам услышать. 내가 너 뭐 해주기를 원하느냐? «Чего ты от меня хочешь?» 여러분 무엇을 구하시겠습니까? Вот чего вы хотите от Него? 나에게 지금 가장 필요하고 절박한 것. Что мне сейчас нужно больше всего? 그런 어떤 간절함이 우리가 있어야 된다는 То 것입니다. есть должно быть какое-то искреннее желание в 여러분 сердце. 간절한 믿음이 있을 때 Должна быть такая искренняя вера. 우리는 주님을 만나게 되는 И 것입니다. тогда мы с вами с Господом встретимся. 그리고 우리는 주님으로부터 그런 음성을 들어야 됩니다. Поэтому необходимо услышать такой глаз нам от Господа. 야, 내가 너에게 뭐 해주기를 원하느냐? «Чего ты от меня хочешь?» 이 소경 앞을 보지 못했던 바디메오는 Слепой Вартимей, 그 하나 예수님의 음성을 들었을 때 когда он услышал такой вопрос Иисуса, 이분이 나를 구원할 수 있구나. он сказал: «Да, именно Он может меня 이분이 나를 спасти. 치유할 수 있구나. Он и может меня исцелить». 주님, 제가 보기를 원합니다. Поэтому говорит: «Господь, хочу прозреть». 예수님 뭐라고 Что 말씀하시냐면 сказал Иисус? 내 믿음이 너를 구원했다라고 말씀. «Вера твоя спасла тебя». 저와 여러분들이 예수님을 통해서 기적을 경험하려면 Чтобы испытать там чудо через Иисуса Христа, 믿음이 필요하다는 거예요. нам нужна вера. 어떠한 믿음이 필요합니까? Какая вера нам нужна? 주님은 나에게 간절히 원하는 것을 줄 수 있어요. Вера в то, что Господь может дать мне то, что по-настоящему искренне хочу. 오직 주님만이 나의 문제를 해결할 수 있어요. Только Господь может решить все мои проблемы. 그러나 대부분 사람들은 이러한 믿음을 가지지 못합니다. Но у большинства людей нет такой веры. 내 생각, 내 경험, 내 지식을 통해서 해결하려고 하죠. Многие пытаются решать свои проблемы через какие-то свои мысли, знания или какой-то опыт. 그러나 하나님께서 원하시는 믿음은 Но вера, которая угодна Богу, 간절히 주님을 의지하는 믿음이라는 거예요. это вера, которая искренне на Господа опирается. 예수님은 이 땅 가운데 메시아로 오셔서 Иисус пришел на эту землю как Мессия 간절하게 보기 원했던 바디모의 눈을 뜨게 하셨습니다. и дал прозрение Вартимею, который имел по-настоящему в этом искреннее желание. 그리고 그는 진리를 보게 되었습니다. И он узрел также истину. 예수님이 하나님의 아들이시구나. То есть Иисус это Сын Божий. 예수님만이 나의 모든 문제를 해결할 수 있는 분이구나. Только Иисус может решить все мои проблемы. 오늘 우리에게도 이러한 믿음의 눈이 띄어지기를 주님으로 축복합니다. Благословим Господа, чтобы такое духовное прозрение пришло к нам тоже сегодня. 그리고 오늘도 우리는 이렇게 고백하기 원합니다. Чтобы у нас было такое же исповедание. 주님만이 나의 삶의 문제를 해결할 수 있습니다. Только Ты, Господь, можешь решить все проблемы моей жизни. 아멘. 그리고 우리가 이렇게 믿음으로 기도한다면 Если начинаем также потом верой молиться, 오늘 우리도 새로운 진리의 눈을 뜨게 될 것입니다. тогда будем иметь с вами прозрение, с вами познаем новую духовную истину. 그동안 나는 내 자신을 의지했구나. То есть поймем, все это время я, оказывается, опирался на самого себя. 나의 뜻대로 되지 않는다고 실망했구나. Я отчаялся, потому что не получалось, как я этого хотел. 다시금 나의 믿음 없음을 회개하고 Поэтому я каюсь, Господь, в своем неверии. 오직 주님만을 의지하겠습니다. Буду опираться, Господь, только лишь на Тебя. 그러한 믿음의 역사가 나타나기를 축복합니다. Благословляю, чтобы такое действие веры совершилось в нас. 그리고 두 번째로 Во-вторых, 실제로
귀가 열리는 그런 역사가 나타났습니다. Написано, уши глухих отверзутся. 그 이사야에 예언된 말씀은요, По пророчеству Исаии, 하나도 빠짐없이 남김없이 이루어졌습니다. то, что было сказано в этом обетовании, исполняется в точности, и ни одно слово не пропущено. 마가복음 7장 32절로 35절의 말씀 보시면 Марка 7 глава, стих с 32 по 35. 마가복음 7장 Марка 7 глава, 32절로 35절 с 말씀 32 по 35. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. «Привели к 사람들이 нему глухого косноязычного и просили его возложить на него руку. Иисус, отведя его в сторону от народа, вложил персты свои в уши ему, и, плюнув, коснулся языка его. И, воззрев на небо, вздохнул и сказал ему: Ифафа, то есть отверзись. И тотчас отверзся у него слух, и разрешились узы его языка, и стал говорить чисто». Аминь. 아멘. 예수님께서 이 말을 못하고 귀를 듣지 못하는 자를 치유하시는 사건입니다. Событие, когда Иисус исцеляет глухого косноязычного. 왜 성경에는 이러한 사건을 기록하고 있을까? Почему в Библии записано подобное событие? 이거는 메시아가 약속된 하나님의 그러한 메시아로 이 땅 가운데 오셔서 Для того, чтобы показать, что Иисус — это Мессия, который обещан был Богом. 사람들을 회복시키고 치유하시는 그런 이야기를 기록하고 있는 것입니다. Мессия, который исцеляет и людей восстанавливает. 그리고 그는 이렇게 말씀하셨습니다. И при этом он сказал так. 에바다라고 Он 말씀하십니다. сказал: Ефафа. 너의 모든 풀려 있는 것들이 열리라는 것입니다. Все, что у тебя было закрыто, да откроется. 여러분, 우리는 인생을 살아가면서 У нас также с вами в нашей жизни. 수없이 답답하고 어려운 일을 겪게 됩니다. Мы с вами переживаем кучу проблем и переживаний. 이 말하지 못하는 답답함. Есть такое переживание, которое даже словами невозможно описать. 뭐 우리 인생 가운데 여러 가지 답답하고 힘든 일들이 있습니다. Есть много трудностей и переживаний в нашей с вами жизни. 오늘 여기에는 듣지 못하는 자에 대한 기록이 있습니다. Запись о том, что человек был глухим и еще косноязычным. 예수님이 그 사람을 치유하시면서 Иисус этого человека исцеляет. 그의 모든 저주와 절망 가운데 있던 삶을 변화시키셔서 Меняет по-настоящему жизнь, которая была по-настоящему в отчаянии и проклятии. 그의 귀가 열리게 됩니다. Открылись его уши. 그리고 그는 주님의 음성을 듣게 됩니다. Он услышал голос Господа. 그럼 우리 인생도 마찬가지입니다. И также в нашей с вами жизни. 여기 앉아 계신 분들은 그래도 다 이렇게 귀가 열려서 듣고 있죠. Все сидящие здесь имеют открытые уши, поэтому мы с вами можем хорошо 그러나 слышать. 더 중요한 것은 Но что важнее? 우리 영적인 진리의 말씀을 들어야 됩니다. Необходимо слышать слово духовной истины. 여기서 그냥 귀로 듣는 것을 의미하는 것이 아니라 Не означает это просто наше слышание ушами. 그 진리의 말씀을 들어야 돼요. Нам нужно слышать слово истины. 여러분, 예수님께서 우리 가운데 함께 거하고 있으면서 Иисус пребывает вместе с нами среди нас. 우리에게 수많은 약속의 말씀을 주셨습니다. И Он дал нам очень много обетований. 진짜 그것을 듣는다면 Если мы это слышим с вами по-настоящему, 우리 마음 가운데 믿음이 생겨나게 됩니다. тогда в сердце нашем появляется вера. 우리는 과연 진리의 말씀을 듣고 있는가? Слышим ли мы с вами по-настоящему вообще слово истины? 그래서 내 삶 가운데 믿음이 있는가 점검해 보면 되는 То 거예요. есть нужно проверять, есть ли вообще в моей жизни 나 вера. 진짜 예수님을 제대로 믿고 있는가? Верю ли я вообще в Иисуса Христа правильно? 그럼 예수님을 믿는다는 것은 무슨 의미입니까? Тогда что вообще означает верить в Иисуса? 이 말씀의 뜻대로 살아간다는 것입니다. Означает поступать по воле Божьего Слова. 많은 사람이 말씀을 듣습니다. Многие слышат Слово, 그러나 변화되지 않습니다. но не меняются. 말씀에 순종하지 않습니다. Не послушны Слову Божьему. 말씀을 지식으로만 받습니다. Принимают Слово как какое-то знание. 종교적인 행위로만 받는다는 것입니다. И думают, что религиозно поступая и делать все 그러나 правильно. 주님의 말씀은 Но Господь говорит, 우리 가운데 진리로 심겨져서 что у нас должна быть посеяна Его истина, 우리 마음의 변화를 가져옵니다. чтобы изменилось наше сердце, 우리의 생각의 변화를 가져옵니다. чтобы изменились наши мысли, 우리의 삶의 변화를 가져오는 것입니다. чтобы изменилась вся наша повседневная жизнь. 이것이 진정으로 영적인 귀가 열리는 것입니다. Это означает по-настоящему, что наши с вами духовные уши открыты. 우리가 교회를 5년 다니고 10년 다니고 그 이상 교회를 신앙생활하지만 Мы ходим в церковь 5, 10 или даже более лет, как бы говорим, верим в Бога. 우리의 삶에 진정한 영적인 변화가 나타나고 있는가? Но совершаются ли при этом в нашей жизни реальные духовные изменения? 우리의 삶이 정말 그리스도를 닮아가고 있는가? Похожа ли по-настоящему моя повседневная жизнь на Иисуса Христа? 우리가 진짜 예수님을 만났다면 Если мы с Иисусом по-настоящему встретились, 우리의 삶에는 그리스도를 닮아가는 모습이 나타날 것입니다. тогда должны мы с вами быть похожим по-настоящему на Иисуса 그리고 Христа. 그 그리스도의 능력이 우리의 삶을 통하여 나타나게 된다는 И 것입니다. в нашей жизни тогда проявляется по-настоящему сила Иисуса Христа. 세 번째로 В-третьих, 걷지 못하는 자를 치유하신다고 말씀하셨습니다. Он также исцеляет хромых. 실제로 예수님께서 이 땅 가운데 오셔서 Когда Иисус пришел на эту землю, 요한복음 5장 2절로 9절의 말씀 보시면 вот Иоанна 5 глава, стихи со 2 по 9. 요한복음 5장
От Иоанна 5 глава, 2절로 9절의 말씀. со 2 по 9. 우리 슬라이드 함께 Мы 읽겠습니다. прочитаем по слайдам. «Есть же в Иерусалиме у овечьих ворот купальня, называем по-еврейски Вифезда, при которой было 5 скрытых ходов. В них лежало великое множество больных, слепых, хромых, иссохших, ожидающих движения воды. Ибо ангел Господень по временам сходил в купальню и возмущал воду. И кто первый выходил в нее по возмущению воды, тот выздоравливал, какой бы ни был одержим болезнью. Тут был человек, находившийся в болезни 38 лет. Иисус, увидев его лежащего и узнав, что он лежит уже долгое время, говорит ему: «Хочешь ли быть здоров?» Больной отвечал ему: «Так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню, когда возмутится вода. Когда же я прихожу, другой уже сходит прежде меня». Иисус говорит ему: «Встань, возьми постель твою и ходи». И он тотчас выздоровел, и взял постель свою и пошел. Было же это в день субботний. Аминь. 38년 동안 누워있어 걷지 못하는 자가 있었습니다. Человек, который 38 лет лежал, болел, не мог двигаться. 모든 사람들은 그 사람에게 희망이 없다고 얘기했을 것입니다. И, возможно, все говорили, что он просто абсолютно безнадежен. 걷지 못하는 자, Он же не может ходить. 절망 가운데 있었던 사람, Он был в отчаянии. 희망이 없었던 사람. Не было надежды. 오늘 6절 말씀 보면 Стих 6. 병이 오래된 줄 주님이 보고 아셨습니다. Господь узнал, что он лежит уже долгое время, 그렇게 물어보십니다. поэтому спросил: 너가 치유받길 원하느냐? «Хочешь ли быть здоров?» 그랬을 때 그는 간절한 마음을 담아서 예수님께 И 말씀드렸습니다. больной говорит им по-настоящему таким искренним желанием сердца: 낳고자 원합니다. «Так, Господи, 나는 이 물에 내려갈 힘이 없습니다. но я не имею сил для того, чтобы войти в эту воду». 8절 말씀에 이렇게 말씀하십니다. Стих 8. 일어나라. «Встань, 내 자리를 들고 걸어가라. возьми постель твою и ходи». 여러분, 예수님의 말씀은 Слово Иисуса 이루어졌습니다. совершилось. 오늘 우리가 필요한 것은 무엇이냐면 Что нужно нам с вами сегодня? 예수님의 말씀인 것입니다. Нам нужно сегодня Слово Иисуса. 여러분, 예수님의 그런 치유의 말씀을 듣기를 축복합니다. Поэтому благословляю, чтобы услышали мы с вами слово исцеления от Иисуса. 오늘 우리 이 땅 가운데 많은 절망 가운데 있을 수 있습니다. Возможно, у нас на земле сегодня много отчаяния. 걷지 못하는 그런 절망들. Отчаяние, потому что мы не можем ходить. 우리 이 땅 가운데 힘있게 살고 싶지만 Мы хотим жить на земле в силу, такую, в полную меру. 뭔가 문제 가운데 절망해서 Но проблема, поэтому сами отчаиваемся. 주저앉아 있고 Мы сами просто стоим на месте. 힘들어하는 가운데 어려운 가운데 있는 그런 많은 모습들이 있습니다. И с вами поэтому часто испытываем какие-то затруднения в своей жизни. 주님 우리에게 말씀하실 Но 것입니다. Господь говорит нам: 힘을 내라. держись, 일어나라. поднимайся, 새롭게 시작하라고 말씀. начни заново. 오늘 이러한 주님의 음성을 듣기를 축복합니다. Благословляю, что такое слово Господа мы с вами сегодня услышали. 우리의 인생 가운데 어떠한 절망이 있을지라도 Какое бы ни было отчаяние в нашей жизни, 주님 말씀하십니다. Господь все равно говорит: 일어나라. встань, 네 자리를 털고 일어나서 возьми свою постель, встань, 새롭게 걸어가라는 것입니다. иди заново. 예수님의 치유는 Исцеление Иисуса 그 제자들을 통하여서도 나타났습니다. совершилось также через Его учеников. 사도행전 3장 6절로 8절에 보면 Деяние 3 глава, стих 6 по 8. 성전 미문에 앉아 있었던 안전뱅이를 Хромой, который сидел у дверей храма, 베드로와 요한과 그 제자가 치유하는 사건이 기록되었습니다. был исцелен Петром и Иоанном. 나사렛 예수 명하노니 일어나라. Во имя Иисуса Христа Назарея, встань и ходи. 여러분, 예수 그리스도의 능력은 Сила Иисуса Христа 그 제자들을 통하여서도 나타났다는 것입니다. проявляется также через Его учеников. 그 주님은 오늘 저와 여러분 가운데 살아계십니다. Этот Господь живет сегодня вместе с нами, в 우리가 нас. 예수님의 말씀을 듣기만 하면 Если мы только услышим слова 그 Господа, 말씀의 능력으로 저와 여러분들이 새롭게 회복되게 될 것이라는 것입니다. силой этого слова мы с вами по-настоящему будем иметь и восстановление, и обновление. 그러한 믿음이 있기를 주님의 이름으로 축복합니다. Поэтому я желаю, чтобы у вас была такая вера во имя Господа Иисуса. 네 번째로 В-четвертых, 말 못하는 자를 고치셨다고 이야기합니다. исцеляя тех, кто не может говорить. 마가복음 9장 17절의 말씀 보시면 Марка 9 глава, стих 17. 마가복음 9장 17절의 말씀. От Марка 9 глава, 17 стих. 우리 슬라이드 보고 함께 읽겠습니다. Давайте прочитаем по слайдам. Один из народа сказал в ответ: «Учитель, я привел тебе сына моего, одержимого духом немым». Аминь. 이 말을 못하는 자의 그러한 그 고통이 있었습니다. Страдание человека, потому что он не может говорить. 여기에는 구체적으로 뭐라고 기록하고 있냐면 Что здесь сказано конкретно?
말을 못하게 하는 귀신 들렸다고 이야기합니다. одержимого духом немым. 예, 귀신이 들리면 То есть он был одержим бесом. 어떤 우리 육체의 장애들을 가져오죠. Поэтому возникает вот такая инвалидность. 거기를 예수님께서 이렇게 말씀하십니다. И на это Иисус говорит, 귀신을 쫓아내시면서 изгоняя беса, 그 말 못하는 귀신을 쫓아내시고 изгоняя беса немого, 그의 입을 열어주시는 사건입니다. открывает уста этого человека. 여러분 오늘 이 시대에 메시아 그리스도께서 우리 가운데 오시면 Когда сегодня к нам приходит Мессия, то есть Христос, 우리 삶에 억눌려 있는 모든 그런 죄와 어둠의 일들의 역사가 떠나가게 된다는 거예요. тогда всякое давление греха и тьмы покидает нас с вами. 모든 귀신들의 역사는 떠나가고 Оставляет нас тогда всякое бесовское действие. 참된 자유와 회복의 역사가 나타나게 된다는 И 거죠. у нас совершается восстановление и действие по-настоящему и свободы, и освобождения. 우리의 삶이 변화되게 되죠. Наша жизнь начинает меняться. 그리고 다섯 번째로 Пятое. 이제 환경에 변화와 축복의 역사가 나타난다는 거죠. Изменение и благословение нашей окружающей среды. 여러분 이사야 선지자를 통해서 메시아가 오시겠다고 말씀하셨습니다. Бог обещает через Исаию, что придет к нам Мессия. 그리고 그것은 실제적으로 우리에게 이루어졌습니다. И это на самом деле исполнилось. 2000년 전 예수님께서 이 땅 가운데 오셔서 2000 лет назад Иисус пришел на эту землю. 말씀에 기록된 대로 하나하나 다 이루어 주셨다는 И 것이죠. все, что написано в Писании, Он исполнил слово за словом. 그리고 2000년의 시간이 지나는 오늘 동안 Прошло 2000 лет, наступил сегодняшний день. 예수님의 사역은 지속적으로 계속적으로 이루어졌습니다. Но служение Иисуса продолжалось все это время. 교회를 통하여 Через церковь, 믿음의 사람들을 통하여 через верующих. 그리스도의 능력과 역사들은 지금도 우리에게 나타난다는 것입니다. Сила и действие Христа продолжается совершаться в нас и сегодня. 저와 여러분들은 오늘 이 말씀을 통해서 Поэтому через сегодняшнее 한 слово 가지 분명한 사실을 깨달아야 됩니다. мы должны для себя понимать один определенный факт. 예수님이 오늘 우리들의 가운데 함께하고 계시다. То, что Иисус пребывает сегодня среди нас вместе с нами. 이 믿음이 있다면 Если у нас есть такая вера, 예수님을 그냥 마음 가운데 모시고 사는 것이 아니라 не то, что просто положили Иисуса в свое сердце, и Он там остался. 그리스도가 우리의 삶을 통하여 나타나시도록 우리는 그것을 경험해야 됩니다. Нужно испытать то, что Христос проявляется через мою повседневную жизнь. 그리스도는 살아있는 능력인 것입니다. Потому что Христос — это живая 이 сила. 말씀에 기록된 사건은 События, которые записаны в Библии, 단순한 과거의 일을 기록해 놓은 것이 아니라 это не просто события прошлого времени, 오늘 우리들의 삶의 모습 가운데 но это наша жизнь сегодня также. 실제적으로 나타나는 능력이라는 것입니다. Реально проявляющаяся сила. 그래서 약속은 이루어진다는 것입니다. Поэтому обетование исполняется. 여러분 600년의 시간이 지난 동안 이루어졌고 Прошло 600 лет, и обетование стало исполняться. 2000년의 시간이 지난 동안 이루어졌다는 것은 Прошло 2000 лет, и обетование все равно продолжало исполняться. 지금 오늘뿐만 아니라 Не только сегодня, 앞으로도 이루어질 것이라는 것입니다. но и в будущем оно будет исполняться. 여기에 대한 분명한 믿음이 저와 여러분도 있으셔야 됩니다. И поэтому нам нужно в это иметь просто определенную четкую веру. 예수님 살아계시는구나. Да, Иисус живой. 예수님 생명의 능력이시고 Иисус — это сила жизни. 그 주님이 지금 나와 함께 살고 계시다. Этот Господь сейчас со мной живет. 예수님이 메시아로 이 땅 가운데 오셔서 Иисус пришел на эту землю как Мессия. 오늘 이사야 35장의 예언의 말씀처럼 И как описано пророчество в Исаии в 35 главе, 눈먼 자의 눈을 뜨게 하시고 Он дал прозрение слепым, 귀가 열리게 하시고 открыл уши, 걷지 못하는 자를 걷게 하시고 хромых Он исцелил, 말을 못하는 자를 말을 하도록 하셨어요. немых также исцелил, чтобы они могли говорить. 육체의 그런 모든 질병을 치료하셨다는 То 거예요. есть исцелил все физические заболевания. 그리고 또 하나의 변화는 무엇이냐면 Что еще Он дал? Какое изменение для нас? 구체적으로 우리의 삶에 가지고 있는 모든 문제들과 환경의 어려움들을 회복시키신다는 거예요. Он сделал так, что все проблемы в нашей жизни окружающей среды ушли полностью. 이사야 35장에 보시면 Исайя 35 глава, 6절 말씀에 보면 стих 6. 마지막에 이렇게 기록하고 В 있습니다. конце стиха сказано так. 광야에서 Ибо 물이 пробьются 쏟아나게 воды 될 пустыни, 것이고 사막에서 и в степи 시내가 потоки. 흘러가게 될 것이다. Аминь. 7절 말씀 보면 В 7 стихе. 뜨거운 사막이 변하여 Превратится призрак вод в 못이 될 озеро, 것이고 메마른 땅이 жаждущая земля 변하여 в 원천이 источники 될 вод. 것이다. 우리의 인생을 어떻게 비유할 수 있습니까? С чем можно сравнить нашу с вами человеческую жизнь? 광야와 같이 힘들고 어렵다는 것이죠. Так тяжело и трудно, как будто это пустыня. 사막과 같이 생명의 역사가 없다는 것입니다. Нет действия жизни, как будто мы сами находимся в степи. 이 죄 가운데 태어난 인생은요. Мы сами родились посреди греха. 이 광야와 이 사막과 같은 그런 삶을 살아갈 수밖에 없습니다. Потому жизнь такова, что это напоминает просто нам и пустыню, и степь. 그러나 예수님의 놀라운 구원을 경험한 저와 여러분들은 Но те, которые испытали в себе удивительное спасение Иисуса, то есть мы с вами, 아담 가운데 있었던 죄 가운데 있었던 모든 저주와 절망을 극복하고
Мы с вами преодолеваем все грехи проклятия, которые к нам пришли через Адама. 우리의 영혼이 잘 되고 И теперь у нас есть преуспевание Духа. 먼저 영적으로 구원 얻게 됐다는 То 거예요. есть мы с вами обрели прежде духовное спасение. 그리고 범사가 잘 되고 Потом у нас есть преуспевание во всех делах. 강건케 되는 복을 누리게 된다는 И 거예요. также мы с вами имеем благословение здоровья, которым наслаждаемся. 그리스도 메시아를 통한 구원의 역사는 Через Христа, через Мессию такое действие спасения 삶의 실제적인 구원을 포함한다는 거죠. становится реальностью в нашей жизни как спасение для нас. 저와 여러분이 하나님의 나라를 소유했습니다. Поэтому мы с вами обладаем Царством Божьим. 그것은 우리가 이 땅을 살아가면서 То есть, живя на этой земле, 큰 위로와 소망이 된다는 것입니다. мы для себя имеем великое утешение и надежду. 아, 내가 이 땅에서 조금 부족하고 어려운 삶을 살지라도 Да, пусть им немножко трудно, тяжело на этой земле, 이게 끝이 아니구나. но это же не конец. 우리에겐 영원한 천국과 새로운 희망이 기다리고 있구나. Меня ожидает новая надежда, новое Царство 그것은 Небесное. 우리에게 놀라운 소망을 가져준다는 것입니다. Это для меня является удивительной надеждой. 내가 힘들고 절망과 어려운 환경 가운데 있을 때 Когда мне тяжело, трудно, когда я просто уже в отчаянии. 이 그리스도께서 주시는 소망을 가지고 우리는 살아갈 수 있다는 거예요. Тогда я живу той надеждой, которую дает мне именно Христос. 우리의 가정과 우리의 삶이 광야와 사막과 같은 그런 환경이 있을지라도 Пусть даже в моей семье или в моей жизни все напоминает пустыню, 주님이 광야의 길을 내시고 но Господь в этой пустыне пролагает пути. 사막에 시냇물을 흐르게 하실 것처럼 В степи Он пролагает потоки вод. 오늘 우리의 인생에 그러한 변화가 나타나게 된다는 것입니다. И такое же изменение совершится и в нашей с вами жизни. 실제로 이스라엘 백성들은 И на самом деле израильский народ, 나라가 멸망당하고 когда страна была разрушена, 이방의 나라가 쳐들어와서 когда их атаковали языческие страны, 그들의 모든 집을 불태우고 сожгли все их дома, 그 자녀들을 포로로 잡아갔어. забрали в плен всех их детей, 절망과 그런 고통 가운데 있었을 때 полное отчаяние и страдание, 아무런 그런 희망이 보이지 않았을 때 полная безнадежность. 이사야 선지자는 이렇게 말씀합니다. Тогда пророк Исаия говорит им так: 메시아가 오셔서 придет Мессия, 구원하실 것이다. и Он спасет нас. 하나님의 구원의 때가 나타나게 될 것이다. Придет время Божьего спасения. 그것이 600년이 걸렸어요. И прошло 600 лет. 여러분, 제가 이 말씀 이렇게 설교를 준비하면서 Готовясь к этой проповеди, 내가 오늘 믿음으로 기도하고 선포하는 것이 я подумал, то, о чем я сегодня верой молюсь, верой 혹시 провозглашаю. 여러분의 자녀를 향해서 Ну, например, касается ваших детей. 믿음으로 기도할 때 Когда вы молитесь за ваших детей, 당장 그 변화가 눈에 보이지 않을 수도 있을 것이다. сейчас, возможно, дети же ни в чем не меняются сразу. 그러나 그 Но 하나님께서 주시는 믿음으로 기도하면 если я молюсь той верой, которую Господь дал мне, 이것은 언젠간 이루어질 것이다. тогда когда-нибудь это «но» совершится. 근데 우린 대부분 빨리 그것을 보기 원하죠. Но мы хотим чаще всего это увидеть сразу и все. 그것이 우리 인간의 마음일 것입니다. Это вот желание любого человека. 그러나 절망하지 마십시오. Но не нужно отчаиваться и опускать своих 오늘 рук. 우리가 믿음으로 선포한 것은요. То, что мы сегодня верой провозгласили, 수백 년, 수천 년을 지나서도 이루어진다는 거예요. исполнится спустя пусть сотни и даже тысячи лет. 아마 우리는 하늘나라에 가서 Или когда мы попадем уже на небеса, 내가 믿음으로 기도했던 모든 것이 이루어진 것을 볼 수 있을 мы 것이에요. там узрим, что о чем я молился с веры, все исполнилось. 그리고 그것이 하나님의 뜻에 합당한 것이라면 Если это было по-настоящему по воле Божьей, 지금 순간적으로 이 순간 바로 하나님의 역사가 나타나게 될 것입니다. значит, уже с этого момента начинается действие Божье. 중요한 것은 우리가 믿음을 가지고 기도하는가라는 것입니다. Что важно? Важно, чтобы мы начали просто с веры молиться об этом. 하나님께서 나의 모든 환경을 바꿔주실 것이다. Бог изменит всю мою окружающую среду. 우리의 가정도 변화시켜 주시고 Он изменит мою 우리 семью, 자녀들도 변화시켜 주실 것이고 изменит моих детей. 하나님의 놀라운 복이 우리가 나타나게 될 것이다. Бог явит во мне свое удивительное благословение. 이것을 믿음을 가지고 기도하면 Если будем с вами об этом верой молиться, 하나님의 뜻은 이루어진다는 것이다. тогда воля Божья будет исполняться. 그러면서 아브라함이 생각이 났어요. Вспомните Авраама. 하나님께서 아브라함을 부르셔서 Когда Он призвал Авраама, 너는 본토 친척 아비 집을 떠나서 Он сказал: оставь свой дом, землю, родство, 내가 всех 너에게 지시할 родственников. 땅으로 가라. Иди в землю, которую я тебе укажу. 내가 너로 큰 민족 이루게 할 것이다. Я тебя произведу великий народ. 그리고 너의 자녀들이 큰 복을 받게 될 것이다. Благословлю тебя. 그것이 당장 이루어졌습니까? Это разве сейчас прямо произошло перед его глазами? 수천 년이 지나서 Прошло 1000 лет, 이루어졌다는 것입니다. но это исполнилось. 하나님의 약속의 말씀은 Слово Божье обетование 우리 가운데 이루어지는 것입니다. исполняется. 이미 우리 안에 이루어졌습니다. Уже это исполнилось внутри нас с вами. 우리 이미 안에 이루어졌습니다. Внутри нас уже совершено это. 어떻게 이루어졌습니까? Каким образом? 우리 안에
예수 그리스도의 능력이 임했다는 것입니다. На нас сошла сила Иисуса Христа. 여러분 나와 함께 살아오고 계시는 그리스도를 바라보시기 바랍니다. Взирайте на Христа, который живет вместе с нами. 예수님이 우리 가운데 오셔서 Иисус пришел к нам 우리의 길이 되어 주시고 и стал нашим путем, 생명의 능력이 되어 주시고 стал силой нашей жизни. 오늘 말씀에 보면 И сегодня в Слове сказано, 우리에게 시온의 대로가 되어 준다고 말씀하고 있습니다. стал для нас как путь Сиона. 그리고 10절 말씀 마지막에 보면 Стих 10. 이사야 35장 10절의 말씀입니다. Исайя 35 глава, стих 10. 우리 같이 Мы 읽겠습니다. прочитаем. 야훼의 «И 구원을 возвратятся 받은 избавленные 자들이 돌아오되 Господом, придут 노래하며 на Сион 시온에 с 이르고 радостным 그들의 восклицанием, 머리 위에 и 영영한 радость вечная будет 기쁨을 над 띠게 될 головой 것이고 их. 기쁨과 Они найдут 즐거움과 радость и 얻으리니 веселье, а печаль и 슬픔과 воздыхание 탄식이 удалятся». 사라지리로다. Аминь. 아멘. 이러한 놀라운 회복의 역사가 Вот такое удивительное восстановление 우리 가운데 지속적으로 나타나게 된다는 것입니다. будет у нас совершаться непрерывно. 여러분 아무리 힘들고 어려운 일이 있을지라도 Как бы ни было вам тяжело и трудно, братья и сестры, 우리는 환경을 바라보지 말고 не смотрите на свою окружающую среду, 우리 마음 가운데 우리 영 안에 살아계신 그리스도를 바라봐요. но взирайте на Христа, который живет в нашем духе. 10절 말씀은 야훼께 구원을 받은 자들이라고 이야기합니다. Стих 10 говорит, избавленные Господом, 그리고 그리스도를 통하여서 через Христа. 우리 안에 영원한 기쁨이 있을 것이고 У нас будет вечная радость. 기쁨과 즐거움의 회복의 역사가 나타나게 될 것이라고 말씀하고 있습니다. То есть в нас радость и веселье восстановятся. 여러분 예수님을 통해 우리에게 이루어진 사건인 것입니다. Это то, что у нас совершилось благодаря Иисусу Христу. 이 믿음을 가지고 끝까지 승리하기를 주님으로 부탁드립니다. Я прошу всеми Господа, что могли мы с вами такой верой до конца побеждать. 약속의 말씀은 Есть обетование, 이루어집니다. которое исполняется. 여러분이 오늘 믿음으로 선포한 것은 То, что вы сегодня верой провозглашаете, 이루어질 것입니다. исполнится. Аминь. 아멘. 여러분 Аминь. 가족을 향해서 자녀들을 향해서 То, что вы говорите о своей семье, о своих 여러분 детях, 환경이나 문제를 향해서 기도하는 것은요 о проблеме, о своем окружении, 하나님의 뜻 가운데 이루어진다는 것입니다. исполняется в воле Божьей. 당장 눈에 보이지 않을지라도 Хотя прямо сейчас глазами ничего не видно, 변화가 없네. ничего не меняется, мы говорим. 여러분 이렇게 실망할 것이 아닙니다. Не нужно из этого отчаиваться. 하나님의 때에 В Божье время, 하나님의 시간에 в Божьи сроки 모든 것들은 이루어질 все исполнится. 그것을 우리는 Аминь. 믿어야 될 것입니다. Нам нужно в это верить. 여러분 오늘 믿음으로 선포하십시오. Поэтому сегодня веру тоже 내 안에 계신 провозглашайте. 그리스도를 통하여 Через Христа, который во мне. 여러분의 삶의 문제를 향하여 기도하시고 Молитесь за ваши проблемы. 가족을 향하여 기도하시고 Молитесь за ваши семьи. 육신의 질병을 향하여 기도하시고 Молитесь за исцеление от болезней. 문제를 향하여 선포하시고 Молитесь за решение проблем. 그리스도의 구원의 능력을 선포하시길 축복합니다. Провозглашайте силу спасения Иисуса Христа. 우리 함께 기도하겠습니다. Будем молиться, 우리 말씀을 생각하시면서 вспоминая Слово. 주여 그리스도가 우리 가운데 함께 살고